Не только ваши персоналы сегодня в проекте телеканала «Р1» «Персона» в гостях у нас лидер партии пенсионеров Украины Микола Кукурика. Здравствуйте. Здравствуйте. Почти год назад вы возглавили партию пенсионеров Украины, но для партии вы человек не новый, вы занимались, долгое время занимались проблемами и до того, как стали лидером. Как вы встретили партию, как партийцы вас встретили? Ну, чуть-чуть уточнение. Год я занимаюсь на посаде. Но до этого, как меня назна... избрали съездом, я был исполняющим обязанности. А в декабре, 21 декабря, был избран съездом официально э, главой партии пенсионеров Украины. Ну, а если говорить о том, как я пришел, то э, я, будучи депутатом городского совета 2002-2004 год, э, выдвигался по мажоритарке, то есть как самовыдвиженец. Когда закончилась каденция, нужно было принимать решение, что делать дальше, идти. А на тот момент изменился выборный закон. То есть выдвижение было только по партийным спискам. И мне нужно было определяться, идти с какой-то партии. Было много предложений в то время и от подворачиваемых, и от регионов было, и бюта было, ну, много. Но э, какое-то длительное время затянулось э, принятие моего решения, и на моем жизненном пути встретился лидер партии «Пенсионер Украины», который сказал, что вот э, есть такая партия, которая защищает интересы родителей. И он меня на тот момент настолько удивил э, и зацепил, что «У тебя, говорит, есть мать или отец?» Я говорю «Нет, отца нет, мать есть» говорит, а как она решает свои вопросы? И я вспомнил, что действительно э, за тысячу километров отсюда она там э, со своими проблемами. И плюс, э, сама идеология очень понравилась. И он предложил мне в Харькове возглавить э, партийную организацию городскую. Это 2006 год. Э, провели конференцию, избрали меня городским головой, и я занимался до 2010 года здесь. Правда, из-за того, что узнаваемость партии была не очень велика, э, хотя по итогам э, уже после выборов, э, разговаривая с председателем э, комиссии избирательных... После каких выборов, для уточнения? 2006 -го mm -hmm. года. То многие говорили, что вы набрали много, но вы хорошо работали на популяризации, но плохо э, защищали. То есть э, представители в э, избирателей было ну, мало было людей у нас. Вот. И таким макаром получалось, что фальсификация, а что такое фальсификация, наши голоса ушли в другие стопочки, когда их складывали. Несмотря на то, что партия не настолько сильно узнаваема, как другие в то время, вы все равно приняли для себя решение идти в партию пенсионеров Украины. Ну, что было решающим? Вы уже назвали решающее, но что в идеологии вам было близко в этой партии? Вот, я и сейчас, находясь на руководящей должности, всегда заявляю, что все политические партии, они идеологические, но партия пенсионеров Украины, она больше партия социальной направленности. То есть э, партия, которая взяла узкий профиль э, в обществе и пытается его вывести на определенный уровень. То есть это защита тех людей, которые на сегодняшний день зависят от социальной сферы. И, э, если... Это не только пенсионеры. Нет, это не э, партия пенсионеров, потому что большинство людей, которые э, члены партии, они действительно являются пенсионерами. А в самой программе партии там защита всех слоев населения, которые на сегодняшний день нуждаются именно в, исходя из того, что они зависят от социальной сферы. Поэтому сюда входят и чернобыльцы, и афганцы, и инвалиды детства, и дети войны, которым мы помогаем. То есть все те, я уже повторюсь, люди, которые зависят от социальной сферы. Вот. И вот эта работа, она... Понимаете, ты чувствуешь, когда человеку сделал что-то полезное и какая идет отдача? Когда там мы на тот момент организовывали, казалось бы, простой такой, организовали поездку по городу по Харьковской области организовали э, туристический такой э, маршрут для кого для пенсионеров э, Пригласили с, с каждого района у нас в каждом районе э, были штабы э, общественные организации и каждый район там по два автобуса было по 15-20 человек и мы собрали и повезли проехались по э, харьковской области после этого люди выходили со слезами на глазах я такого не видел меня просто слезы благодарности. Вы, вы понимаете, это говорит о чем? Просто мы, э, там, э, молодое поколение, люди, которые на сегодняшний день заняты своими проблемами, э, они не чувствуют э, ту тяжесть э, пенсионеру, которые вышли как бы на заслуженный отдых, но для некоторых это не заслуженный отдых, это каторга. Или ад. Потому что когда они работали, они были востребованы. Когда они занимались, э, они знали, что им делать, э, как они могут выживать, где что подработать. И э, они, как просто молодые люди, могли найти работу. А сегодняшний пенсионер, допустим, выходя, во-первых, э, представляете, активный образ жизни и пассивный, когда ты не знаешь, э, кому обратиться. Э, в основном же люди мы, когда работаем, да, э, круг общения это круг э, там, где мы работаем. А когда ты выходишь на пенсию, тебе даже и поговорить не с кем. Хорошо, если есть человек, который занимается каким-то хобби, хобби есть э, где-то ходит. А многие же не могут себя найти. И вот в данном случае им очень тяжело психологически, плюс к этому добавляется еще то, что та пенсия, которая предусмотрена, минимальная там, или за выслуг лет чуть больше, ее на сегодняшний день недостаточно для того, чтобы прокормить себя, для того, чтобы одеть себя, но и еще учтим тот фактор, что люди, пенсионного преклонного возраста это самые дисциплинированные. То есть поступления за коммунальные платежи они в первую очередь делают, а потом они уже обеспечивают себя. То есть на сегодняшнюю пенсию для пенсионера выжить очень сложно. Но эти проблемы существовали на протяжении всей независимости Украины, и они существуют сейчас. Что вам удалось добиться за год лидерства в партии, есть ли достижения и какие направления сейчас? Я в партии? скажу, что за время независимости Украины, 23 года, каких-то изменений колоссальных в плане пенсионного фонда не произошло. То есть э, понятное дело, что принимались решения о том, что провести реформу. Э, было запланировано это в 2004-м один этап против, в 2001-м э, второй этап и так далее. Но на сегодняшний день э, получается, что та же система солидарная. Э, и я даже больше скажу, что вот э, выборы 2014 года показали, что даже кандидаты в народные депутаты на сегодняшний день предвыборную кампанию проводили в другом формате. Если там десятые брать, то они говорили, что социальную сферу надо поднимать, что нужно проводить реформы там, пенсионные в первую очередь. То сегодня там, во многих партиях даже не звучит этого. Нету вообще. Вот. Поэтому я хотел бы сказать, что очень в плачевном состоянии сегодня пенсионный фонд. Что касается меня, вы знаете, с 2006 года я до 2010 возглавлял городскую организацию. Потом у нас умер лидер Царство Небесное, и получилось так, что пришел новый, который, ну, можно сказать, он вел ее не в ту сторону. Не хочу там, высказываться в его адрес какие-то слова, но на 2013 год э, состояние партии было уже э, крайне... То есть возмущались областя о том, что нужно что-то делать, менять руководство и так далее. В предчувствии этого э, лидер новый, э, понимая, что может, э, он будет сдвинут тем, что проведут съезд собравшись областя, он написал самостоятельное заявление. вот И ко мне обратилась члены ЦК партии с тем, чтобы я, по, если есть такая у меня инициатива и желание работать, как было раньше, чтобы я возглавил эту партию. Для вас не тяжело было принимать партию в не лучшем состоянии? Вы знаете, когда ты знаешь что-то такое, когда ты чувствуешь и понимаешь, то ты в этой обстановке находишься как рыба в воде. Я это прошел, пропустил через себя. И то, что этот человек не делал, я все это видел и понимал, но я не мог управлять или влиять на эту ситуацию. И когда эта ситуация повернулась ко мне, как говорится, лицом, я с удовольствием на сегодняшний день... Работаю, езжу. Я побывал во всех областях, пообщался со всеми руководителями, с руководителями областей. Тут пришлось поработать очень с кадровым составом, потому что партия, вы понимаете, защита пенсионеров и в большой степени руководители тоже были пенсионеры. То есть многие ушли, их нету. Кто-то бросил, потому что власть поменялась, кто-то еще. И все это нужно было Начинать все сначала Ну скажу На сегодняшний день вырисовываются Хорошие картины Мы даже планировали идти на Верховную Раду Провели съезд С ЦК Мы приняли решение однозначно Идти И оплатили залог 2 миллиона 218 Но по технической случайности или, может быть, это было предначертано, что на сегодняшний день нам не нужно идти. Была техническая ошибка этого работника банка. Но по формальным обстоятельствам ЦВК нас не зарегистрировал. Естественно, я как руководитель сразу отреагировал, подал в суд. Ну, суд не принял нашу сторону и, собрав в очередной раз заседание ЦК, мы приняли решение, что, наверное, не нужно нам. Тем более, что в такой короткий срок провести предвыборную кампанию – даже для партии гигантов сложно. Но почему вы не стремитесь к власти? Все-таки сложно, наверное, выполнять задачи партии, не будучи при власти. Очень. Просто в точку вопрос. Я скажу, что на самом деле, для того, чтобы сегодня Улучшить жизнь пенсионеров ⁇ это не просто взять и раздать там, деньги, хлеб, э, что угодно. Это э, надо заставить людей э, внимательно и с душой относиться к э, пожилому поколению, которые передали э, то, что они за свое время существования, работой, э, умом, силой... Э, сделали в стране. И плюс э, обратить внимание именно на пенсионеров, что достаточно уже то одних поддерживать, то других, надеясь, что они что-то сделают, придя к власти. Там, Верховный законодательный орган или там в местный. Э, я именно сейчас всех настраиваю на то, для, э, чтобы все пенсионеры объединились в одно единое, то есть в политическую силу, которая начнет влиять. Это может как на законодательном уровне, то есть Верховной Раде, так и на местном. А почему было принято решение, чтобы мы все-таки не боролись дальше, чтобы идти в Верховную Раду? Короткий срок, маленькая узнаваемость, пятипроцентный барьер – это большой для нас. И плюс нет тех средств, которые вкладываются другими политическими силами. И вы же видели, как предвыборная кампания на чем построена? Она построена на сегодняшнем патриотизме. Она построена на тех ключевых фигурах, которые как бы защищ... являются защитниками, героями. Это правда, они герои, но их использовать для борьбы в политике, я считаю, что это неправильно. Поэтому было принято решение идти во власть, но на данный момент в местный совет. Вот э, если Петр э, Алексеевич Порошенко сдержит свои слова, которые он дал обещание всему народу, что сделает децентрализацию, вот это самый ключевой момент для нашей партии, что э, тогда легче будет решать эти вопросы социальные по месту, поселковый совет решает на уровне поселка районный совет решает на уровне района, город на уровне. А на это уровне. возможно? Все-таки команды идут с центра, что касается распределения Нет, выплат. Нет. Э э э децентрализация тогда э определенные полномочия передаются. Ну, на сегодняшний день так происходит. Ну да, да. Ну, децентрализация предусматривает передача определенных полномочий на места и плюс э те средства, которые сбираются они только часть будет уходить э, на Киев, а основная часть будет оставаться в регионе. Поэтому я в данном случае считаю, что э, понятно, что пенсионный фонд все отчисления будут в Киев. Но остальное все э, будет оставаться здесь. И гораздо проще э, все социальные э, вопросы, э, программы, которые принимаются на уровне там, районных советов, городских, областных советов, их воплощать в жизнь, контролировать и смотреть за полностью финансированием, как оно проходит. За годы независимости Украины, как мы уже говорили, много раз и политики говорили о том, что нужно реформировать пенсионную систему, что-то было сделано, что-то не сделано, ошибки сделаны. Как партия пенсионеров Украины видит идеальную систему Пенсионную. Я скажу так, что хотя мы и не пошли, и не прошли в Верховную Раду, но за нами право подготовки законопроектов в плане реформирования, и это кричащий вопрос. И я скажу, что на сегодняшний день мы уже этим занимаемся, общаемся со специалистами и Пенсионного фонда и с академией нашей юридической в том плане, чтобы даже те наработки, которые есть, чтобы их внедрять. Единственное, что мне лично не нравится, что еще за время правительства Януковича реформу, которую собирались делать, все пытались подвязать под Европу. То есть те критерии, которые нам требует Европа, на сегодняшний день нам неприемлемы должна быть планомерность. Потому что мы же не можем перескочить с нашего уровня экономического развития до их То есть разница там в 30 лет, если не больше. Поэтому тут все должно быть плавно, и без резких скачков, чтобы не было больно для именно пожилого человека. Потому что если молодые люди, у них еще вся жизнь впереди, то для многих, может, сегодня последний день. Поэтому тут нужно очень скрупулезно к этому подходить и, естественно, э, в первую очередь нужно заниматься этой проблематикой, потому что э, на самом деле э, это и э, многие вы, вы, может, даже сами слышали, многие политики говорят, это балласт, это, ну, как бы э, то, что тянет экономику в какой-то степени правы в чем, что неправильная организация процесса всего в стране, она приводит к тому, что нет доходов в бюджет, нет возможности выплатить те пенсии, которые хотя бы на сегодняшний день есть. И естественно, для того, чтобы это делать, нужно увеличивать рабочие места, увеличивать объем производства, поднимать экономику. Но на сегодняшний день я не вижу этого, я не слышу этого. И вот все вместе оно должно как-то реформироваться и привести к тому, чтобы все-таки повернулись лицом к тем людям, которые этого заслуживают, и то, что прописано в Конституции, защитить их права и гарантии. Чем наша партия на сегодняшний день занимается? У вашей партии есть право на юридическое право на законодательном уровне донести свои идеи до будущего парламента для того, чтобы, возможно, были внесены изменения те, которые вы считаете нужными. Но мы можем, как политическая партия, предложить свой вариант э, законопроекта или через э, тех депутатов, которые э, поддерживают нас э, в том, чем мы занимаемся. Естественно, это или принимать участие в именно э, в написании этого законопроекта. Такие люди есть, которые вас поддерживают? Конечно есть, конечно. Я скажу, что вот э, я сам э, харьковский, хотя сейчас э, в основном по работе нахожусь в Киеве. Но э, к, э, во время выборов я обращался к многим политикам, э, многим депутатам, многим кандидатам, э, предлагая, что давайте объединим усилия, допустим, и э, не только там в законодательном там, или э, на уровне местных советов э, будем влиять на ситуацию, чтобы людям ж, жилось легче, а сделаем что-нибудь такое общее, как мы говорим, внутрипартийное. Э, то Некоторые депутаты просто говорили: "Вы знаете, мы сейчас объединимся, вы мне поможете там как, э, пройти в депутаты, так потом уже в пять лет мне придется э, вам все делать". Ну, то есть люди боятся ответственности, боятся э, брать на себя обязательства. Вот. Но ну, э, с другой стороны я скажу, что вот много людей, которые безвозмездно и вот э, от своей души делают добро. Они независимо там от политики или еще что-то, они просто это делают. И э, когда я э, уже говорил, изучали мы программы партии, э, когда мы э, смотрели, кто как относится и поступает по жизни, то я скажу, в Харькове вот есть э, Фельдман, э, он вот мы именно по его округу э, изучали, он много делает именно для пенсионеров независимо от того, там, идет он или он депутат, или он просто делает. Э, Мисик делает много. Э, единственное плохо, что они делают только у себя в округе, понимаете? Хотя, в принципе, масштабы их далеко сягают за пределы Харькова и Харьковской области. И я надеюсь, что эти люди э, все-таки услышат меня на данный момент и вообще подумают, как могут они со своей стороны помочь, чтобы эти люди, ну, по крайней мере, чувствовали заботу окружающих. Я скажу, что общаясь с другими, вот и даже, как говорится, мелкими бизнесменами, предпринимателями, я тоже чувствую, что есть неравнодушные люди. Остается буквально 30 секунд для того, чтобы вы обратились к харьковчанам. Я бы хотел, знаете что сказать, что дорогие детки, дорогие ребята, любите своих родителей, любите своих бабушек и дедушек, потому что это самые близкие, самые родные, самые доверенные и любящие вас, вас э, люди, родители, подавайте пример своим детям, потому что жизнь, она быстротечна пролетит, не, не успеете оглянуться, и будете тоже бабушками и дедушками. Вот какой пример вы подадите сейчас своим детям, такой, вы пример, такой результат получите потом. Любите своих родителей, почитайте, уважайте, уделяйте им время. Ну а вам, пенсионеры и люди преклонного возраста, я желаю не доверять всем тем, кто пользуется вами там, в 5 лет или раньше, если это предвыборная кампания, чуть раньше. Объедините усилия и влияйте на ситуацию, как в городе, как в районе и как в стране в целом. Потому что объединившись вместе, можно что-то сделать. Ведь есть пословица, что один и десять человек – это совсем разная вещь. Поэтому я желаю вам объединения и уверен, что мы вместе сможем преодолеть все преграды и трудности. Спасибо. Спасибо вам за участие в нашей программе. Всего хорошего. Удачи. На этом час наша программа программы вычерпаны. Побачимось наступного тижня. На все доброе.